Продовжуємо економічну панораму. Херсонський державний університет останнім часом стає центром проведення міжнародних форумів, що свідчить про його високий рівень і значний потенціал. Тільки протягом тижня тут відбулося дві такі конференції, на яких побували вчені з багатьох країн і міст України. Це програма, яка передбачає ознайомлення їх з сучасними інформаційними, перш за все, технологіями користування сучасною. комп'ютерною технікою використання її через мережу інтернет доведення потрібної інформації до виконавців і населення такий великий інтерес до Херсонського державного університету колеги з інших країн виявляють тому що завжди тут порушуються вельми цікаві теми які мають конкретне прикладне значення в тому числі і для розвитку економіки регіону две конференції международні которые ми провели нашими партнерами западної стороны являются по первой конференции CDL является э, университет из Австрии Хлагенфурт, второй э, университет из Ниццы София Антиполис а по конференции из ГИСАУ это геоинформационные системы э, в области подготовки магистров э, аграрных университетов там партнерами является университет Глазго Каледония из Шотландии и университет Эвле из Швеции таким образом вы видите география у нас такая э, представлена э, значительная а с украинской стороны, что для нас двойне приятно, по э, проекту ICDL это э, Херсонский национальный технический университет, а по проекту ГИСАУ это Херсонский аграрный университет. Таким образом, вы видите, что мы э, очень активно работаем не только с партнерами э, западными, но и работаем с нашими государственными университетами, поскольку мы рассматриваем Херсон, Херсонскую область как серьезное образовательное пространство, в котором университеты, особенно государственные, крупные университеты, которые сегодня дают серьезное качественное образование, они не есть конкуренты. Они взаимодополняют друг друга, они делают образовательную систему качественной, сильной. И вот такие отношения, они действительно устанавливаются как бы впервые. И таким образом наши студенты, наши преподаватели имеют возможность обмена То залучення інвестицій тут теж підходять комплексно, адже треба професійно доводити, що та чи інша тема може бути цікавою і корисною. Таким образом, фактически мы имеем возможность инвестировать в увеличение стоимости студентов, которые сегодня выпускают три университета, которые находятся в Херсоне. Мы же уже фактически десятый год работаем с нашими иностранными партнерами. Это большая серьезная работа. Я очень благодарен, во-первых, ректору нашего университета Юрию Ивановичу Беляеву, который поддерживает постоянно эти проекты. Я благодарен Юрию Николаевичу Бардачеву, Виктор Александровича Ушкаренко, что они действительно очень серьезно, на серьезном уровне поддерживают эту идеологию. С другой стороны, я не могу не сказать спасибо нашей команде, команде разработчиков, которые не стоят на месте, постоянно занимаются разработкой проектов. Действительно, это вот группа, которую удалось сформировать в Херсонском государственном университете. Это Андрей Булат, это Семен Толкунов, это Виталий Зварич, это Григорий Барон и многие-многие другие люди, которые действительно имеют интеллект, имеют знания, имеют желание, мотивированы для того, чтобы создавать такие проекты. Поскольку это проект, это серьезные инвестиции в Херсон, Херсонскую область. Мы их оцениваем не только теми деньгами, которые приходят на валютный счет Херсонского госуниверситета, мы измеряем их инвестициями в людьми. Но, например, по проекту ИСИДЕР мы готовим 250 государственных служащих. Мне очень приятно, что 80 человек уже прошло обучение, из которых все 100% получили сертификаты международного процесса и сидел. Что это означает? Это означает, что на самом деле эти люди э, имеют возможность сказать о том, что ну, вообще интеграция с Европой начинается с интеграции в маленьких местах. И в первую очередь э, такие дипломы, такие сертификаты говорят о том, что наши государственные служащие в области информационных технологий имеют такие же профессиональные компетенции, как и государственные служащие стран Европы. Международный отдел, который успешно функционирует в Херсонском государственном университете, постоянно ищет новые формы спецпрации. Завдяки этому удалось получить грантів, грантов, а ще й залучити до діалогу талановитих колег з других учебных закладів. Я представляю ту социальную службу, которая как ни, как ни какая другая чувствует на себе результаты либо менеджмента, промышленности, в сельском хозяйстве, либо его отсутствие. Сегодня мы живем, к сожалению, в эпоху вторую, когда умный менеджмент лихорадит рынок труда и, соответственно, очень много людей, которые остаются не Это при всем при том, что работы сегодня в Украине более чем достаточно. Как известно, рынок труда характеризуется тремя основными сегментами. Это спрос на рабочую силу, это предложение рабочей силы и цена этой рабочей силы. Все эти отношения стоят на базисных отношениях, экономических отношениях, и составляющей которой являются, в том числе, естественно, и новые технологии. Сьогодні тільки справжні професіонали можуть добре розуміти один одного, головне досягати хороших результатів. Тому питання якості освіти у Херсонському державному університеті на першому плані сьогодні кількість інвестицій, які заходять в Україну, вони дійсно серйозні великі, Ми це тому що коли… грубо говоря, э, стоимость жилья да, недвижимости увеличивается у нас за последние пять лет в 10-15 раз, это говорит о том, что просто деньги, как бы инвестиции иностранные, поскольку они не могут быть отработаны в инфраструктуре, они идут вот на этот рынок. То есть, фактически, они создают определенную в том числе инфляции. Когда мы говорим об инвестициях, связанных с инвестициями в людей, вот это ключевой момент успеха. Дело в том, что э, хороши инвестиции, но когда сюда заходят миллиарды долларов, а 6 миллионов человек работают гастробайтерами в Португалии, в Испании и в других странах, это на самом деле не есть хорошо. Уже многие почувствовали дефицит рабочей силы. Многие почувствовали, что на самом деле некому работать на судозаводе, некому работать на комбайном заводе. Мы потеряли много высококвалифицированных, классных специалистов, которые могли бы создавать стоимость здесь. Поэтому вот важно сбалансировать и понять, что такое инвестиции. Мы же сегодня, в первую очередь, занимаемся инвестированием в людей через международные гранты, через гранты, которые не надо никому возвращать. Это очень важный момент. И роль университета, нашего университета как раз заключается в том, чтобы создать такой бэкграунд, фундамент для роста Херсона и Херсонской области. Через якість знань, а ще й вміння спілкуватися, можна досягати значних результатів у спільних проєктах. Можна у Херсоні, а не лише за кордоном брати участь у цікавих проєктах і мати високу достойну зарплату. Так орієнтує керівництво Херсонського державного університету своїх вихованців і не лише орієнтує, а наочно показує навчає, як треба це робити. Наприклад, проректор Херсонського державного университету, професор Олександр Спиоковский, є керівником вже п'яти международных проектов. Прошлая селекция было подано 86 проектов, а отобрано 11. То есть где-то из восьми проектов отбирается один. Мы в том числе практически каждый год выигрываем грант. Вы знаете, у нас уже есть опыт. Я как уже говорил, есть своя команда, есть наработанные технологии самое главное, что в том числе это, это качество написания проекта. потом мы имеем все-таки уже хорошую историю. она говорит о том, что мы работаем честно, нормально, мы выполняем все те обязательства, которые мы берем на себя э, в рамках этих проектов. и это создает основу для того, чтобы мы в общем-то и в дальнейшем все-таки пользовались э, вот такой э, грантовой помощью. потому что сегодня э, вообще в условиях э, того, что демографическая ситуация на Украине ухудшается, вы знаете количество детей, которые заканчивают школы уменьшается. В 2012 году вообще не будет ни одного выпуска для университета. Это очень важный момент. Это очень серьезная подпорка, в том числе и финансовая для развития университета. Поэтому мы в нашем университете большое внимание уделяем поиску дополнительных источников финансирования. Но грант это в первую очередь возможность усилить, улучшить инфраструктуру. А улучшение инфраструктуры это означает предоставление нового качества для студентов инфраструктура позволяет сделать образование более качественным. Час все больше доводит, что только справжний профессионализм является главным и визначальним чинником будь-якої справи конкретно и развитку экономики в целом. И с уважением, что таких примеров будет, как більше, больше, мы прощаемся с вами. До следующей встречи в